Она улыбнулась тебе. Ты решил, что между вами возникла связь. Вы поговорили. Ты проявил интерес. Возможно, даже пригласил ее на свидание. Но вдруг она отстранилась. Холодная, далекая. Я не ищу ничего серьезного. Говорит она или, что еще хуже, вообще ничего не говорит. Только если ты взрослый мужчина и когда-либо недоумевал, почему энергия молодой женщины внезапно меняется, прислушайся внимательно. Дело, скорее всего, не в возрасте. Проблема в том, что ты делаешь или не делаешь, что убивает притяжение еще до того, как оно успело возникнуть. То есть сегодня мы разберем 7 тонких ошибок, которые моментально ломают атмосферу между старшими мужчинами и молодыми женщинами, и покажем, как историческое мышление способно полностью перевернуть ситуацию. Марк Аврелий говорил: не трать время на споры о том, каким должен быть хороший человек. Встанем, стоицизм не гонится, не оправдывается, не ищет одобрения. И все же многие мужчины теряют свою силу, совершая простые поведенческие ошибки. Не потому, что они непривлекательны, а потому, что забывают о принципах самоуважения, тишины и присутствия. Только молодые женщины вовсе не против отношений со старшими мужчинами. Наоборот, многие привлекают зрелость, уверенность и спокойное лидерство. Но стоит энергия скатиться в нуждаемость, неуверенность или наигранную альфа-позу, и разрушается именно то, что изначально делало тебя привлекательным. Итак, вот 7 привычек, которые убивают твои шансы и как стоические принципы могут сделать тебя притягательным без лишних усилий. Первое. Чрезмерное объяснение своей ценности. Если первые 5 минут ты начинаешь рассказывать о карьере, мощнее или бывших отношениях, ты уже проигрываешь. Стоицизм учит: не объясняй свою философию, живи ею, притяжение не обсуждается, она ощущается. Говори меньше, пусть твое присутствие звучит громче, чем твое резюме. Так, второе. Слишком сильное старание выведи крутым-то подражанию молодежному слингу. Трендовая одежда, фальшивый интерес ради того, чтобы показаться своим. Все это убивает твое главное преимущество – зрелость и устойчивость. Женщины ценят мужчин, которые стоят твердо на земле. Будь в невремене, они в тренде. Третье. Поиск ее одобрения. Это нормально. После каждого действия постоянная ориентация на ее реакцию, осторожность, лишь бы не задеть. Молодые женщины проверяют границы не ради контроля, а чтобы понять, способен ли ты вести, стоицизм напоминает словами Эпиктета. Важно не то, что с тобой случается, а то, как ты на это реагируешь. Веди спокойно и уверенно, а не с позиции просьбы развещения. Четвертое. Разговоры о возрасте. Шутки в стиле «я слишком стар» для этого моментально рушит атмосферу. Ее это не волновало, пока ты сам не поднял тему, прими свой возраст. Уверенность в нем куда привлекательнее, чем нервное маничение. Пятое. Про спасателя только пытаться решить ее проблемы, давать советы без запроса. Играть психолога, это звучит благородно, но на деле скроет и контракт. Я помогу, а ты должен оценить меня, ей не нужен спасатель. Ей нужен мужчина, который просто видит ее и позволяет увидеть себя. Связь рождается не из спасения, а из присутствия. Шестое. Озлобленность на ее поколение, жалобы на сегодняшних девушек. Разговоры о том, что они не ценят настоящих мужчин. Все, что она слышит, меня отвергали, и я до сих пор обижен. Марк Аврелий писал: лучшая месть не быть похожа на того, кто причинил тебе зло, если ты не уважаешь современный мир, она будет уважать тебя. Покажи, что можешь быть сильным в любой эпохе, а не только своей. Только теперь, как применить это на практике? Говори меньше, действуй больше. Пусть твои поступки отражают твою ценность. Веди энергию, определи направление разговора, предложи план встречи. Она почувствует спокойную уверенность и захочет следовать за тобой. Строй жизнь, которая делает тебя привлекательным саму по себе. Женщины тянутся к мужчине, который уже наполнен, они ищут в них свою цель. Развивай тело, мастерство, уверенность. Владей своим пространством. Прими отказы. Не каждая молодая женщина заинтересуется, и это нормально. Стоический мужчина остается устойчивым вне зависимости от исхода. Он не гонится за одобрением. Он привлекается падение ценностей. Будь спокойствием ее хаисы.